Так, ну что, собрались? Давайте, наверное, начнем. Этой ночью я не спал, друзья. В эту ночь меня мучила мысля, как мог не заметить и мимо пройти. Ведь давно на стенке он уже висит. ЕКБ не спит, Краснодар не спит, Питер, Оренбург, Москва, Нева слип. Мужики на взводе, паника везде. Нужно суетиться, чтоб не быть в беде. Обведено все жирно, и на раз, два, три трудно не заметить. Но хоть ты будь слепым, и нельзя замазать, и никак стереть. 8 марта, брат, на календаре. 8 марта где? 8 марта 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 на календаре. Давай, Юра! Если был бы я, ну хотя бы Ван Дамом, я бы свой шпагат дарил на праздник дамам. Но я простой совсем, без шпагата парень, и без подарка я получу по харе. Шубу-дубу я Не купил зря, и Тесла мобиль купить забыл. нижнего белья. Не смог выбрать я, Значит, поздравлять будет мой баян. Саня, трафик клапана! Коля, жми на все! Подли меха! у Тойота. 8 марта где? 8 марта на календаре. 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 Я решил подарок дарить не буду. Вымою полы и приберу посуду. Сполосну детей, собаку причешу. На вечерний стол покушать замучу. Цветы, вино, бокал, волшебный ужин. Подарок точно нафиг никакой не нужен. Спросит про подарок, подарю ей секс. Никакого секса без iPhone XS. 8 марта где? 8 марта на календаре. 8 марта где? 8 марта на календаре. 8 марта где?